Всем привет, вы на канале Игрок. Серега. Я вам могу сказать, что в этом видео будет все задания, какие я на этом видео, я попытаюсь, мафию, все такое пройти, полицейские задания. Я попытаюсь в этом, в этом видео пройти все задания, все, пару заданий пройти, разных задания. Ладно, смотрите видео, я погнал.